Всем привет! Я живой, и если кто забыл, это FKT Остин. Ну а это будет крайне необычное видео для этого канала. Не так давно мне написали пару игроков из нашего сообщества Telegram и предложили одну крайне интересную идею. Эта идея не очень связана с Factorio как таковой, но мне показалось, что это отличный повод сплотить игроков Factorio, а также сделать наше комьюнити чутка более качественным. И идея заключается в следующем. А что если помочь игрокам, которые делают руководство для Factorio, сделать некие инструкции, пак, где будут разные картинки, иконки, плашки, которые можно было бы использовать для улучшения визуальной составляющей этих самых руководств. Идея мне показалась крайне интересной, и таким образом, посвятив пару недель усердной работе, мы вместе с ребятами из телеги представляем вашему вниманию руководство по созданию руководств. Итак, в чем же задумка? Мы решили сделать заготовки, как бы уже сделанные картинки в стиле Factorio, которые игроки, что решили написать руководство, могут использовать и сделать свое руководство не только информативным, но также и красивым. Также в процессе работы и обсуждения к нам пришла еще одна очень интересная идея. Так как на данный момент у нас далеко не самая маленькая комьюнити участников в Телеграме, мы также можем и продвигать авторов этих самых руководств. Конечно же, попутно помогая им в создании аватарок, разных картинок и информатериала. К тому же у нас в группе есть очень много крутых ребят, которые очень хорошо шарят в игре. И, возможно, там найдутся люди, которых можно будет записать в соавторы и уже вместе сделать крутое руководство. Ну или же попросить совета, мнения по своему материалу. И сделать все это, конечно же, абсолютно бесплатным. Задумка, как по мне, очень даже интересная. Ей мы и занялись. И к чему это по итогу привело? О да, наполнять руководство разным материалом заняло прям очень много времени. И давайте расскажу, что же в нем есть. Но сперва сразу такой небольшой дисклеймер. Этот проект, он, скажем так, тестовый. На данный момент это всего лишь начальные наброски, которые далеки до завершения. И в будущем это руководство будет наполняться все большим и большим количеством материалов, как от других авторов, так и по предложениям людей под видео из группы Telegram и самого руководства. Также все плашки, которые будут в будущем, можно будет перевести. Они будут переведены на разные языки, и это будет далеко не только английский язык. Так, вроде все уточнили, теперь само видео. Оно будет поделено на 3 раздела. Первый — это шапка руководства, второе — основная часть, и третье — концовка. В каждом из этих разделов будут свои файлы, которые будут как анимированные, так и статичные. Формат статичных картинок будет PNG, ну а анимированные картинки будут в формате GIF. И да, те, кто работал с форматом GIF, думаю, уже хотят написать про те самые проблемы гифок. Не волнуйтесь, все фото были обрезаны вручную. Фон был подобран такой же самый, как фон самого Steam, и размер файла тоже соответствует требованиям. Что было пиздец как сложно, но все в порядке. Все учтено. Теперь же перейдем к первому разделу — шапка. Всего на данный момент пока что тут есть 21 вариант шапок и 2 варианта нижней шапки. Повторюсь, пока что, ибо в дальнейшем количество этих вариантов шапок будет увеличиваться и видоизменяться. Разные варианты будут добавляться уже после видео. Пока что в голову пришло, ну то и сделали. Идем дальше. Для того, чтобы их использовать, заходим в группу и переходим в соответствующий раздел, который называется руководство. Тут же мы найдем закрепленное сообщение со всей информацией, что потребуется нам для самих руководств. Итого есть 2 варианта, как вы можете их использовать. Первый — это скачать его из архива на Google диске, залить на какой-то хостинг и затем вставить картинку уже в ваше руководство. Ну или же вы можете воспользоваться вторым вариантом, попроще. В нашей группе ТГ будет ссылка на руководство. Ну или же вы можете глянуть в описании этого ролика, там тоже ссылка есть. Называется оно «Руководство по руководствам Factorio». В нем же будут продемонстрированы все варианты, которые есть в самом архиве. В этом руководстве в разделе «Шапки» сперва будут идти картинки, как это выглядит. Ну и далее идет, нет, не ссылки, а вот такой как бы текст. В силу того, что эти самые шапки работают по другому принципу, нежели само наполнение, то есть картинки, тут нам будет достаточно иметь только ссылку. И для того, чтобы его использовать, копируем понравившуюся нам ссылку и закидываем ее в основную часть руководства. Вот сюда. Не забываем сохранить, конечно, и получаем вот такой результат. Неплохо. Если же вам не нравится такой вариант, просто выбираем другую шапку, меняем ссылку и опять-таки не забываем сохраниться. Далее второй раздел — это основная часть. Тут уже будут идти файлы, которые мы, благо, можем посмотреть, как это выглядит не только на картинке, но и опять-таки вживую. Переходим снова в руководство по руководствам. В разделе «Основная часть» будут и продемонстрированы некоторые картинки. Это, конечно, не все варианты, ибо
ибо даже сейчас их очень много. Больше файлов уже есть в архиве на Google диске. Ссылка на него опять-таки есть в группе ТГ. Переходим, и вот тут есть такие папки. Иконки. Тут присутствуют вообще все иконки, которые есть в самой игре. Не только предметов, а и иконки из дебаг-меню, из редактора, алерты. Все, что является картинкой, тут есть. В самой папке порядка 750 иконок, так что тут вы точно найдете все, что вам надо. Размер же картинок выбран с учетом того, чтобы в самом руководстве это выглядело вот таким вот образом и был скорее как доп-визуал. Эта папка, она опять-таки разбита по модуэса, ванила и технологии. И давайте для примера, в своем руководстве я упоминаю какую-то технологию. Находим эту картинку в папке, качаем, закидываем в свое руководство и вуаля, теперь у нас есть наглядная демонстрация технологии, о которой идет речь. Далее следующая папка «Кнопки». Тут есть вот такие индикаторы, которые есть в комбинаторах и всяких постройках, которые отвечают за логику, и также вот такая обводка. В самом руководстве это выглядит таким вот образом. Это можно использовать, например, как примечание или что-то типа такого. Далее в этой же папке есть и кнопки. Тут они сделаны в стиле Factorio, конечно же, и на них написан абсолютно разный текст. Как пример, в своих руководствах мы использовали такие кнопки в качестве указателей на ссылки. И да, конечно, тут есть много разных надписей, но сразу хочу уточнить. Возможно, не все заготовленные кнопки могут вам подойти, поэтому если вам надо какая-то кнопка или же анимированная кнопка со своим текстом, но попросту подходящего в архиве вы не нашли, вы можете написать модераторам подгруппы. Они же в свою очередь сделают тот самый текст, что вам надо, добавят нужную картинку в сам архив и затем там же вы сможете ее и скачать. Идем дальше, папка «Конвейер». По сути, это то же самое, что и кнопки с форума, но оформлено как конвейер в формате GIF. И мы же такие картинки использовали в качестве разделов. Выглядит это вот таким вот образом и, как по мне, достаточно красиво. Вообще тут можно много чего придумать с ними, например, как название глав руководств, вот таким образом. И опять-таки, если подходящего вам текста тут нету, обращайтесь в группу, там все сделают. Ну и последняя папка «Линии». В первую очередь они служат для того, чтобы разделить какой-то текст. Например, у вас идет часть информации, а потом идет разделение вот этой вот линии и слова автора, возможно, с какими-то примечаниями или объяснениями, для чего и почему. Выглядит это вот таким вот образом, и вот тут с левой стороны присутствуют иконки. Они же служат для того, чтобы придать окрас тексту. Например, если это что-то важное, то можно использовать значок алерта. Если, допустим, что-то связанное с производством, то значок дрона. Если ЖД, то прерывание. Ну или как вариант, можно просто поставить персонажа или призрака. Тоже норм. Тут есть очень много разных иконок, все перечислять будет, слишком долго, так что лучше сами посмотрите. Ну и, конечно же, куда же без этого, эта линия, она также анимирована, двигается вверх и вниз, что также выглядит хорошо. Ну и последний, третий раздел, это конечная заставка. Тут присутствуют разные варианты анимации, и также есть более развернутый текст с просьбой оценить руководство, и также маленький вариант с более большими кнопками, лайка, награды и добавить в избранное. Ну и теперь же под конец ролика сама часть с продвижением. Идея заключается в следующем. Вы делаете руководство, а мы, в свою очередь, запостим это руководство в нашей группе Telegram. Тем самым сделав охват вашему руководству и общими усилиями выведем его в топ. Опять-таки, плюсом еще идет то, что в группе очень много крутых игроков, которые в силу своего опыта много чего знают. Они могут вам что-то подсказать, или даже вы можете найти соавтора для вашего руководства, чтобы сделать его еще лучше. И думаю, найти там кого-то будет не так сложно, было бы желание. Однако, что же для этого надо сделать? Тут все очень просто. Для начала заходим в нашу группу ТГ, вступаем в нее, если вас там нету, и переходим в соответствующую подгруппу. Тут же в закрепленных сообщениях есть вот такая ссылка. Это список модераторов подгруппы. Вам достаточно просто написать одному из этих модераторов подгруппы, и он запостит ваше руководство в группу. Не путайте их с модераторами и админами всей группы, ибо если написать уже им, боюсь, что они даже не поймут, кто вы и что от них хотите. Но только если они не посмотрели это видео, конечно. И все, что требуется от самого руководства, это только то, чтобы в конце руководства была ссылка на нашу группу Telegram. Как бы все. Модератор подгруппы проверит пост на наличие ссылки, и затем ваше руководство попадет в группу. Затем его увидят игроки и таким образом сделают охват для вашего поста. Нам же реклама группы от разных авторов руководств, вам же продвижение и помощь. Кажется, все довольны. И подытожим, хоть в самом архиве уже имеется достаточно большое количество разных картинок, это еще далеко не конец, и проект будет развиваться и дальше. Все это мы вместе с командой FKT Team будем поддерживать и добавлять все новые и новые материалы. К сожалению, сейчас мы банально просто не успеваем добавить все, что хотели, и все,
все, что задумывалось. Так что, если у вас есть навыки работы в фотошопе и, самое главное, время, чтобы помочь этому проекту, мы будем очень рады любой помощи. Давайте сделаем так, чтобы у СНГ сообщества были самые крутые руководства, не только среди Factorio руководств, а и во всем Стиме. И давайте развивать комьюнити Factorio вместе. Присоединяйтесь, будем рады всем, кто откликнется. И как бы на этом все. Ссылку на группу, где есть все материалы из видео, вы видите на своем экране и также можете найти в описании под видео. Ну а если вы все-таки досмотрели до конца, то, наверное, вам нравится то, чем я занимаюсь, и если вы хотите меня как-то поддержать, помочь, то все ссылки есть в описании под видео. И под конец, как всегда, хотел сказать большое-большое спасибо тем, кто меня смотрит, комментирует и, конечно же, до скорого. Еще точно услышимся. Пока-пока.